Оставлю небольшой отзыв про Новамин Н. Купила его вчера, и пришлось его вечером вчера и принять. Когда вернулась домой, вдруг начался сухой кашель. Какой-то кашель из бронхов. Но тут я достала эту упаковку. Думаю, значит, пора уже испытание проводить. Выпила я этот Новамин, таблеточку. Потом у меня есть ЭПАМ 7 антивирусный. 10 капель под язык этого ЭПАМа. Думаю, что же делать дальше. Вспомнила, что есть корень. Болеть не хочется. Достала этот бальзам корень. Растерла стопы, грудную клетку. И ночью кашля не было. Все замечательно, спала хорошо. Утром я опять выпила ЭПАМ 7, таблеточку Новамина. Все, вот такие у меня результаты. Кашель. Легкий еще остался.